водопад. Адыгея и самый красивый водопад. Большой. И если вы еще не были в Адыгее, то обязательно нужно приехать. Да. Куда приехали, ребята? Ростов-на-Дону. Да, Ростов-на-Дону. Да? Саратов, да? Не, вы тоже Ростов. Это я слова из А я думала, вы из Саратова так далеко. Так что, ребятки, красивее мест я никогда не видела. Вот. Люблю горы. И теперь как можно чаще в горы нужно.